Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І в наступні хвилини у нас студії народний депутат України Сергій Коніцин. Пане Сергію, доброго дня. Доброго дня, пане Сергію, сьогодні всі безумовно слідкують за тим, що відбувається в парламенті, але тим не менш, так само ми слідкуємо за тим, що відбувається в зоні антитерористичної операції. Власне, російський конвой е, має е, прийти в Харківську область. Це хоче українська сторона. А от російська хоче, щоб він поїхав в Луганську область. Е, наскільки потрібна нам ця допомога від Росії? Ну, вчера Арсений Яценюк правильно сказал о том, что с одной стороны нам поставляют оружие боевиков, грады и смертоносные снаряды, а с другой стороны нам поставляют, пытаются помочь гуманитарной помощью. Это как-то вообще выглядит цинично. Поэтому надо либо прекратить поставку боевиков вооружений, либо заниматься гуманитаркой. А это несовместимые вещи. Поэтому и вообще я считаю, что если хотите помочь гуманитарно, то что там катастрофа гуманитарная, это очевидно. Я вчера Видел там нескольких наших нардепов с Лисичанска, Луганска. Ну, Они, конечно, страшные вещи рассказывают. Полумиллионный Луганск. значит, Представьте себе, ни воды, ни света, ни тепла. Люди, особенно с многоэтажек, как говорят, справляют естественные нужды на улицах. Голод, эпидемия же может быть, так сказать, могут быть и холера, и чума, и что что ты хочешь. Поэтому реально гуманитарная катастрофа. В Донецькій може чуть лучше ситуація, але тим не менее. Поэтому то що помощь гуманитарная нужна, но вона вся э, цивілізована в рамках там красного креста і и, и, и прочих А Так просто там себе что-то надумали, повезли, неизвестно что, що куда. куди. Я вважаю, що не ну, це неправильний підход. Багато хто з військових експертів каже, що ця гуманітарна допомога це троянські кі кіні, і можуть обстріляти її, наприклад, і спроспровокувати э, повномасштабне Торные, российских российские, Ну, вы же видите, что как с этим самолетом было, как, как Валентина ты сказал, что хотели вроде самолет Аэрофлота сбить. Если уже такие циничные вещи планируются, то о чем можно говорить? Конечно, не исключено, что могла быть провокация и по конвою. Сами могли бы его обстрелять и потом тоже как бы повод найти для того, чтобы войска вести и все что угодно. Поэтому с учетом того, как ведет нас наш сегодня наш э, братский в кавычках противник, можно ожидать чего угодно. Оскільки парламент на вашу думку реагує на ті обставини, нові обставини в зоні антитерористичної операції, зрозуміло, що було рішення Верховної Ради відносно автомобілів надати людям, які, яким це потрібно в зоні антитерористичної операції, допустили малазійський персонал на місце падіння Боїнга, малазійських авіаліній. Цього достатньо на, на данном отчет, ще, ще треба законодавчо щось робити? Ну, я хочу вам сказать, что я секретар комісії по збитому іл 76 з нашими десантниками в Луганській. І ми всім генералам, депутатам цієї комісії, мы всем и мы говорим одно і те ж. Верховна Рада готова будь любые рішення, але ви як професіонали, Міністерство оборони, МВД, Нацгвардия, ви нам дайте. перечень необходимых нормативно-правовых актов, проектов законов, постановлений, которые вам нужны для того, чтобы вы в зоне АТО спокойно могли выполнять свои боевые задачи. Вот я считаю, что в этом плане наши силовые структуры не дорабатывают, <coughs> потому что очень много вещей, которые не урегулированы, начиная с того, что не определены границы антитеррористической операции. Завтра вот эти десятки тысяч ребят, которые там воюют, они же вернутся домой, война же рано или поздно закончится вот, э, обожженные, раненые, контуженные э, будут требовать э, статуса участников боевых действий, а им, как нам, афганцам, в свое время будут говорить, я вас в Афганистан не посылал, а им будут говорить, я вас в зону АТО не посылал, какой-нибудь чиновник в военкомате или в каком-нибудь Сабесе, и, э, а ты типа был вне зоны АТО и так далее. То есть вот э, на самом деле есть вещи, которые лежат на поверхности и, и которые надо урегулировать. И мы, мы, мы же видите, мы стараемся реагировать, и парламент... Ну, все, что касается террористической операции, финансирования, там, изменения бюджета, мы принимаем ну, достаточно быстро. В плане не парламентской работы, а в плане того, что вы особисто сделали, формирование батальона из тех людей, которые имеют опыт в войны в Афганистане. Ну, я трем министрам обороны проел плеш и всем говорил, что у нас 120 тысяч участников войны в Афганистане, 40 тысяч миротворцев, 125 ветеранов, тысяч ветеранов ВДВ, то есть у нас 300 тысяч людей, которые э, обучены, подготовлены, имеют боевой э, опыт. Э, у нас там, 10 тысяч ветеранов армейского спецназа. И э, мы не можем понять, почему не используется опыт их, этих людей, почему они только в тербатальонах воюют афганцы, да, и, как бы, и уже много афганцев погибших. А, почему э, их целенаправленно не... Э, подтягивают к проведению операций, потому что мы несем неоправданные колоссальные жертвы среди военнослужащих, потому что офицерский состав не обучен, не подготовлен, не имеет опыта боевых действий. Ну, мы устали об этом говорить и приняли решение Всеукраинской ассоциации ветеранов Афганистана, которую я возглавляю, и Союз десантников, который возглавляет полковник Лесовой, афганец, который 10 лет ВДВ командовал. И мы начали формировать элитное подразделение вооруженных сил батальон специального назначения сейчас и себя все спецназом называют из добровольцев да, из, но не только из добровольцев а из людей, которые реально служили в войсках специального назначения в воздушно-десантных войсках в штурмовых бригадах и костяк руководства батальона нами уже подобрано это будут в основном люди, которые прошли афганскую войну или э, были там, руководителями, там, начальником штаба там, а, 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 отрядов специального назначения или там, командирами РОД, десантно-штурмовых групп э, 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 разведывательно-диверсионных, вот, выпускники как бы, разведфакультетов наших училищ. И у нас такой костяк уже собран. Мы сегодня работаем над тем, чтобы в ближайшее время такое подразделение было развернуто, Экипировано, э, вооружено по последнему слову, э, исходя из возможностей, которые как бы есть. Мы нашли спонсоров, и мы планируем, что так сказать, что как только это подразделение в ближайшее время будет развернуто, оно поедет на, одну из, на один из полигонов, э, где в течение месяца э, восстановит навыки боевое слаживание. Вот. Стрельбы соответствующие, подготовку. И потом будет отправлено на Юго-Восток, чтобы квалифицированно выполнять задачи, свойственные войскам специального назначения. Как вы думаете, как швидко вдасте стабилизовать ситуацию на Донбассе, в Луганской области? Ну, если бы это зависело только от Украины, это было бы быстро. А в силу того, что есть внешний фактор, есть Россия, Есть открытая граница, есть э, потоки оружия и наемников. Я думаю, что здесь никто не может сейчас спрогнозировать. Вот. Все, по большому счету, зависит от одного человека, которого зовут Владимир Путин, и э, от э, поведения его и его команды и от того, какая будет э, тактика и стратегия действий по отношению к государству Украина, в частности к тому, что происходит в Донецкой и Луганской области. Поэтому любая война рано или поздно миром заканчивается хочется чтобы все это закончилось как можно быстрее, потому что пока еще люди там знаете живут на подножном корму, пока еще тепло можно даже и без света, без воды где-то там извините поспать на улице, съесть там какой-то помидор огурец, скоро наступят холода и тогда начнется действительно гуманитарная катастрофа и тогда бы будет вообще очень плохо все. Чи доречно в таких обставинах говорити про дочасні парламентські вибори, тому що всі депутати поїдуть в округи і будуть вирішувати свої власні проблеми, а можливо з'являться нові обставини, щоб зібратися в сесійній залі і вирішувати ті проблеми, які існують на Донбасі? Ну взагалі тут є двойна ситуація. З однієї сторони, те, що перезагрузка парламенту потрібна, те, що перевибори нужны, це однозначно. З іншої сторони ми прекрасно розуміємо, що під мільярд потрібно на вибори раз. Во-вторых, пока на сегодняшний день, если бы была пропорциональная система с открытыми списками, можно было бы смело идти на выборы, но не голосуют за нее мажоритарщики. С другой стороны, если все останется так, как есть, то мы понимаем, что президент не может проиграть этот парламент, потому что у нас парламентская президентская республика. Проиграешь парламент, проиграешь правительство, а правительство это админресурс, финансовый ресурс. Поэтому на карту поставлено слишком много. И на сегодняшний день я думаю, что действительно непростая ситуация. Вы же видите, пока ни, ни один из законов выборный не проходит. Не знаю, вот как размышление, я думаю, может быть, можно было бы пойти по немного другому пути, может быть, можно было бы провести общенациональный референдум в нашей стране по новой конституции. И если бы этот референдум был прямого действия и была вынесена так сказать, новая редакция Конституции, которая корректирует э, с учетом требований общества сегодняшний основной закон Украины, и, может быть, тогда бы на основании всенародного голосования и поддержки новой Конституции можно было бы уже э, туда заложить и другие основы выборного законодательства, и, и, и провести выборы. Ну, я думаю, как вариант можно было бы это рассматривать. Потому что по состоянию на сегодняшний день, вы же видите, что ни один из проектов закона э, о, о выборах угу. не набирает необходимого количества голосов. А есть опасность, что если все останется так, как есть, что э, мы получим тот же парламент, по сути дела, что и есть, только, как говорят, вид сбоку. да, И э, многие выкинут сумасшедшие деньги для того, чтобы опять... купити избирателей, избраться. взагалі ситуація ситуация непростая, на мой взгляд. Но то що досрочно вибори на жди це очевидно. Вот вопрос в тому на как, как, по какому закону і на яких по яким правилам це на сьогоднішній день вопрос відкритий. Якщо все залишить залишиться, як є, то тобто система змішана залишається пропорційно мажоритарна Очевидно, що і Донбас, і Луганська область, і Крим залишиться без депутатів, які зможуть. Контролювати і дивитися, які проблеми безумовно, потім в вигляді законодавчих актів, постанови, запитів депутатських реагувати на ці проблеми. Ну не, не зовсім так, так. Да. Трим Севастополь, да, 12 депутатів. Дані Слованське, якщо мені пам'ять не зміняє, 36. Ну там же є цілий ряд територій, на яких вибори таки пройдуть. Они очевидно не смогуть пройти если будут в октябре в самом Донецке, и Луганске. То есть половина депутатов, как мне кажется, все таки будут избраны от Луганской и Донецкой области, там, где уже украинская армия, там, где уже украинский э, прапор, как говорят. Э, да, но может так случиться, что с Крымом и Севастополем там отрогов 30 э в парламенте будет депутатов недоставать. Такое может быть. А ті люди, які зараз э, працюють в парламенті, які обралися в Кремлі, вони Яку точку зору розповідають? Вони відстоїть, що Крим це Україна, чи все ж таки вони просто ну, отримують зарплату і ну, Російську Федерацію? Є такі, які не, не їздять. Я, наприклад, там уже давно не бачив скажем, там Сергія Брайко або там, там когось з депутатів кримських. Є такі, які їздять, працюють в комітетах і комісіях. Они стараются уходить від політики, тому що вони там живуть, здесь працюють. Да, лишнее слово може в такой ситуации, ситуації. Вот, ну, активної політичної позиції не займають, естественно. На завершення нашої розмови відносно санкції. Вот. Яка ваша думка? Потрібно це робити? Зрозуміло, що економічно ми програємо. Але якщо весь світ вводить санкції про Росію, то нам. Ну безмолвно треба и и свои. Ну если вы видели, Россия давно против нас применяет санкции. Мы никак на это не реагировали. Даже до войны, вспомните эпопею там с, с украинским сыром, там с молочной продукцией. Да, нас постоянно этим делом шантажировали. Поэтому право такое дать правительству, Совету национальной безопасности, президенту, парламенту, я думаю, должен. А как воспользоваться этим правом? исполнительная власть, это уже время покажет. Они должны, я думаю, исходя из ситуации, реагировать. Да? Потому что у них на сегодняшний день в этом плане руки связаны. Международное сообщество там уже третий уровень санкций вводит, а мы пока ничего не делаем. А нам там запрещают постоянно да? то сыры, то молочную продукцию, теперь виноводочную, табачные изделия и так далее. А Россия давно пользуется этими правами, а мы, мы никак на это не реагируем. Поэтому Я думаю, право такое дати треба. А вже пусть професіонали думають, як їм розпоряджатися. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Сергій Куніцин. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.